Привет всем с Крапивницкого, ребята. Всем мира. Всем здоровья. Сегодня у нас воскресенье сегодня у нас. Голуби, как обычно, по чуть-чуть радуют. Тренировочки потихонечку идут. Все своим чередом, ребят. Сегодня 31 градус тепла. 31 показывает интернет. Короче, ребята, все в процессе. Голуби в движении. Вот привет всем. Всем привет. Пусть вас голуби радует. Поддержите друг друга, голубоводы. Вот, видите, смотрите, начинает потихонечку. А, это дикарня, я думал, уже заходит. Поддерживайте друг друга, голубоводы. Не топите друг друга. Наделяйте хороших голубей друг другу. Вообще-то держите своих голубей. И цените то, что вы имеете, ребят. Цените то, что у вас есть. Самое главное. Не будете ценить, будете бегать за голубями, потеряете все, что есть. Разводите своих голубей. То пищалки летают, пугают голубей, то еще что-нибудь. Голуби будут во всех летать, ребята. Правильный за ними уход. Правильные тренировочки. Ну, как вы себя тренируете с детством. Ну, вот, например, вы там любите футбол. Не каждый же становится футболистом сумасшедшим. Все постепенно. К желанию должно быть. И каким-то футболистом все равно будешь, если есть желание. Есть желание, удача, везение. И понимание. Самое главное, как бы были мы раньше. Беднее, но дружнее. Давайте будем сейчас, как бы сказать, друг другу дружнее. И не будем друг друга топить в голубях, а поддерживать. И будет у нас все хорошо. И у вас будет все хорошо, ребята. Вот сейчас ветерок пропадает. И голуби потихонечку обрываются без ветра. Ветерок сегодня, в принципе, показывает интернет 8 километров в час. 8. Вон дикарь. 8 километров 6, 5, 4. В Крапивницком. Всем мира, ребята, всем удачи в разведении. Такой коротенький ролик для вас, для всех, для нас.